Всем привет! Написал новую программу, давайте покажу вам, как ей пользоваться. Программа считает истинный ветер, направление его и скорость. Также решает прямую и обратную задачу навигации, то есть нахождение э, сноса по заданным истинному курсу скорости и нахождение, наоборот, истинного курса по заданным параметрам. Давайте приступим. Так, здесь вводим просто курс судна. Не забываем то, что он от 0 до 360. Давайте введем 150. Дальше. Скорости судна мы можем выбрать вот как узлов, так и в метрах в секунду. Давайте введем, например, 11 узлов. Дальше. Кажущийся ветер. У нас есть 4 варианта ввода, то есть направление. Ну, например, 80 градусов. Дальше курсовой угол левого или правого бортов. Здесь мы не забываем углять. Введем курсовой угол левого борта. Все вот эти курсовые углы, вот этот и вот этот, они вводятся только по модулю. То есть мы не вводим отрицательную часть. Например, курсовой угол левого борта 5. Вот он нам сразу посчитал в зависимости от истинного курса. Точно так же правый борт идет 5. Сразу тоже посчитал в зависимости от истинного курса. Дальше можно выбрать по румбу. Румб, чтобы выбрать, просто нажимаем сюда. Выбираем из неспадающего списка. Давайте возьмем Zюит. Все, производится расчет. Здесь у нас изображен векторный треугольник. Как он решается? То есть скорость судна, скорость кажущегося ветра и истинного ветра. Здесь у нас сама диаграмма решения. Что с ней можно сделать? Мы можем уменьшить или увеличить масштаб этой диаграммы. Нажимаем, например, 30. Это у нас радиус этой диаграммы. Вот, если нам нужно побольше сделать, нажимаем 20. Вот здесь, в принципе, оптимально видно. Ну, аналогично 10. Дальше здесь у нас сразу произошел расчет параметров, то есть направление истинного ветра в градусах, скоростью в метрах в секунду и в узлах. Сразу же произошел перевод направления истинного ветра в румбы и произошел перевод скорости балла по Бофорту. Это баллы, а это описание ветра. Давайте, например, сделаем 15. Вот сразу видно, что поменялось. Это есть. Переходим к прямой и обратной задачам. Прямая задача заключается в том, чтобы найти еще раз путевой угол С, имея истинный курс, скорость по лагу, угол дрейфа, направление течения и скорость течения. Истинный курс также вводим от 0 до 360. Ну, даже если ввести 370, выдаст ошибку и просит вас повторить заново. Давайте введем, например, 180. Есть. Скорость по лагу также можно выбрать в узлах или метрах в секунду. Выбираем, например, пусть будет 15 узлов. Дальше угол дрейфа. Точно так же вводится по модулю. Выбираем борт. Левый борт, правый борт. Пусть будет у нас левый борт. Дальше. Путевой угол сразу рассчитывается в зависимости от борта и в зависимости от истинного курса. Направление течения. Направление течения можно задать через его реальное направление, например, 170 градусов. Или выбрать румбом. Не забываем здесь удалить. Выбираем румб. West. Есть. Скорость течения также выбираем в узлах или в метрах в секунду. Давайте поставим 4 узла. Что у нас здесь? Здесь точно так же показана схема решения этой задачи, где какие углы и какие направления и какие цвета вот на этом графике. Тут опять-таки можем поставить 20 градусов, можем выбрать, миль, можем выбрать 20, 10, 30 радиус вот этой окружности. Здесь у нас произошел расчет, сразу выдал путевой угол С, скорость истинная с учетом течения, то есть 82 метра в секунду,
это сразу перевелось в узлы. Здесь вот все вот эти расчеты представлены в метрах секунд. То есть, например, если приблизим, здесь вот сколько, 8,2, вот он 8,2 показывает. Есть. Дальше переходим к обратной задаче. Обратная задача у нас за путевой угол С, скорость по лагу вылаговая, угол дрейфа, направление течения и скорость течения. Задача найти истинный курс и скорость с учетом течения. Что у нас здесь? ПУЦ точно так же от 0 до 360. Давайте вобьем 200 градусов. Скорость по лагу у нас будет, например, давайте 15 узлов. Угол дрейфа давайте возьмем правый борт, левый борт, правый борт. Давайте 7 градусов. Направление течения точно так же направление и рунг. Можем удалить вот это. Направление давайте возьмем. Пусть будет 140 градусов. Скорость течения также в узлах, например, 5 узлов. Все, это сразу все причиталось в метрах в секунду. Здесь у нас показан графический, схематический расчет этой задачи, где какие цвета, опять же. Вот здесь мы выравниваем это все, например, на 20 ставим. Вот у нас здесь все показано. То есть вам это хороший помощник при решении навигационных задач, либо написании курсовых, ну и непосредственно на практике. Здесь у нас сразу произошел расчет истинного курса, скорости с учетом течения и перевод в узлы. Здесь мои полезные ссылки. Дальше еще какой один важный момент, чтобы у вас работали вот эти кнопочки, макросы. Мы заходим, проверяем, включено оно или нет, заходим в файл, параметры, центр управления безопасностью, параметры центра управления безопасности, заходим во вкладку параметры макросов и нажимаем включить все макросы. Нажимаем ОК, ОК, и все, это будет работать. Также желательно использовать новые версии Excel, потому что в некоторых старых версиях не поддерживаются особенности лингвистики, написания программы, особенности макросов. Вот. Если такие будут вопросы, а также ссылка на программу, все будет в описании к этому видео. Всем спасибо за внимание, пользуйтесь на здоровье.